Привет. Здравствуй, Алекс. Привет. Давай немножечко дадим возможность аудитории собраться, да, чуть-чуть. И через пару минут начнем. Давай. Так, я смотрю, сейчас уже Давай. без одной минуты будем потихонечку начинать. Добрый вечер, дорогие наши зрители. Приветствую вас на очередном заседании нашего философско-психологического клуба «Гельветика». Сегодня наша тема обсуждения, как анонсировано было, это тема эгоизма, природа эгоизма. Ну и все-таки попробуем разобраться, хорошо или плохо это эгоизм? И что значит быть эгоистом? В хорошем смысле или в плохом смысле? Вот. Ну и по традиции с вами я, Владимир Власов, психолог, специалист широкого профиля и специалист в сфере философии Александр Пратко. Алекс, ну давай начнем с вопроса нашего традиционного, да, это взгляд философский прежде всего, взгляд молодежный в том числе, да, вот что тебе известно о эгоизме вообще, чем ты можешь поделиться сегодня? Mm-hmm. Yeah, that's a good question. I think the topic itself is perhaps quite relevant these days. Well, as always, I would probably begin with the definition of any particular subject. So today is the egoism, the subject of egoism or the philosophy of it. What is egoism in general? Egoism is a, I would say, a philosophical concept or just any psychological concept concerned with the role of the self. Because, as we know, ego means I in Latin, essentially. Mm-hmm. No, no, no. What is egoism, furthermore? Egoism is also the motivation and the goal of one own's action. Now, what does that mean? That means that we all have some sense of self-preservation. We have some sense of self-fulfillment, right? Because essentially, we are individuals that strive for particular things in life. That's our ego that drives us to those goals. So, and of course, the common misconception, I would say, these days is that people tend to misuse the term egoism, meaning they use that word or that term more as an insult rather than actually using it correctly. Now, what do I mean by that? By that, I mean there are positive and negative elements to egoism, of course. We cannot forget that. But in general, egoistic thoughts, or I mean egoistic actions, are basically thoughts of yourself. And we need to be, to some degree, egoistic because we need to survive in this world. We need to endure psychological effects or any particular adversities that we face in this world. Because without egoism, we are basically selfless. That's basically the opposite end of egoism, selflessness, I would probably say.
correct me if I'm wrong, but and of course we also need to preserve our own self-interest, right? Because we all have some particular interests, some particular motivational forces in this world that we need to definitely preserve. And I think one good example, well, maybe because I've studied a lot of economics and law in my college, I could probably give the example of Adam Smith. Maybe that's not exactly a relevant example, but for instance, in the free market, right, we all act in our own self-interest, and that's part of the reason why the free market capitalism has flourished, because we all had our own, or we still have our own particular dreams and goals that we follow. And as Adam Smith famously quoted, or is part of his principle and his economic philosophy, that if man tends to act in his own interest, he will succeed, he will flourish, and other people will act the same way. So, and I think also, I ought to probably mention now, maybe we can talk about it a little later, but I think there are two other concepts that we should probably talk about, which is then the difference between egoism and egocentrism and narcissism. Because I think the common misconception is often the difference between egoism and egocentrism. What I mean by that is, for example, people when people use the term egoist these days, what they often mean is that, for example, somebody feels, I wouldn't say hurt or offended, but maybe a little bit triggered to some degree. If like a particular person acts in a very selfish way, he's often labeled then as egoist. But I actually would probably detest that, because I think what people often mean is more egocentrism. Because what's the difference then between egocentrism and egoism? Well, as far as I understand it correctly, egocentrism is the state of excessive interest of, or the excessive interest in oneself. Now, of course, it has similar it certainly has similar traits in egoism, but the only difference then is, or maybe there are probably more differences, is that when you're an egocentrist, you have the inability to differentiate between the self and the others. So what that means is basically you tend to lose yourself in a world where you have the assumption that you are the center of the universe, metaphorically speaking, and that everyone ought to have or ought to share the same worldview point as you do. And I think, if I remember, Jean Piaget, I think, famously said that logical egocentrism is due to the fact that the child sees everything from his point of view, and the world must think like him. So I think that's a good analogy as to perceive that concept. Basically that, yeah, everyone has to share the same world viewpoint. But if we want to talk about narcissism, narcissism now, narcissism is probably a step further. It's already a form of pathology, if I would understand it correctly. That's, narcissism is basically the excessive need for admiration, lack of empathy, grandiosity. Those, I mean, there are further symptoms that you can evaluate, but narcissism is already the need, or is the exaggerated sense of self-importance. That's already, you've already reached that level of self-centrism, where you demand from everyone everything, basically admiration, love, attention, need, care, and so on and so forth. So, and I think honestly, it's a little bit different for me, or it's a little bit difficult for me to differentiate sometimes the difference between egocentrism and narcissism. And I hope that we can maybe clarify a few points today. So,
Yeah, I would like that for now. That's my first thoughts. Окей, хорошо. Ну, давай тогда так, по порядку. Вообще, действительно, среди всех вопросов философских, даже психологических, вопрос эгоизма до сих пор остается одним из самых открытых и дискуссионных. Даже на сегодняшний день, с учетом того, что столько много знаний накоплено, и размышлений ранее было у философов еще древних, и не только древних, начиная там с Аристотеля, заканчивая Кантом, Гоббсом, Гельвецием, религиозно-философскими течениями протестантского характера, там тот же Кальвин или Лютер, которые говорили о эгоизме как о грехе в целом, то есть ну, причисляли эгоизм, скорее даже не то, что причисляли, а отождествляли эгоизм с одним из смертных грехов, да, с гордыней. Называя, причисляя эгоизм, вот любовь к себе, вот проявлением вот этой гордыни. Хотя, с другой стороны, Кант считал, что это вполне естественное ощущение, нацеленность человека на собственное благополучие, на собственное благо, как разновидность некой, ну, скажем так, разновидность нормы, да, варианта врожденного такого чувства. Но, с другой стороны, Кант не рассматривал эгоизм как некую этическую ценность, потому что это все-таки не любовь к другим людям, а любовь, ну, прежде всего, к себе, к своим интересам. Да. Несмотря на это, тем не менее, Кант считал, что, ну, человек не должен отказываться от собственного счастья, от личного, поскольку благополучие самого человека может быть очень полезным для общего блага, скажем так. Если каждый человек будет преследовать личное благо, но при этом это личное благо будет связано с общим, то это замечательно и прекрасно. То есть он говорил о некой такой, опять же, золотой такой, аристотелевской, да, золотой середине, неким балансом, уравновешиванием личного блага и коллективного общественного блага. Вот. Ну, сильно, ну, можно много чего, конечно, еще говорить там по поводу философии. Допустим, тот же Томас Гоббс, да, считал, что, опять же, эгоизм – это врожденное чувство индивида. Ограничивать эгоизм – это задача уже самого короля, да, суверена. Напомню, что Гоббс являлся родоначальником теории абсолютной монархии, да, и все сводил вот прежде всего к доминирующей роли института монарха абсолютного. Гельвеций, французский материалист, наоборот, да, отстаивал право человека, каждого индивида на личное счастье. Ну и как вот он считал, да, если, когда человек стремится к личному счастью, он, этот человек, причиняет вред другим, то тогда человек становится источником зла. Но с другой стороны, то есть те люди, чьи интересы увязываются, личные интересы как-то объединяются, увязываются с общественными интересами, соответственно, этот человек творит добро. То есть получается, что по логике Гельвеция, да, когда человек преследует корыстные свои личные интересы, при этом он не учитывает, не придерживается вот этого баланса с других интересов, да, то есть он только для себя старается в ущерб другим, это плохо, это зло. Если же наоборот он стремится сбалансировать свои собственные стремления, достижения с интересами других, это хорошо, это правильно, это нормально. То есть, по сути, что мы здесь видим? Мы видим, во-первых, признание, констатацию, да, в истории философии факта того, что человеку присуще вот это чувство, чувство эгоистическое, чувство эгоизма, да, любви к себе, желание своего собственного счастья, это рассматривается как, ну, нормальное, врожденное, естественное, что ли, да. С другой стороны, мы видим попытку все-таки в результате столетних, да, наблюдений за природой человеком, за практикой,
человеческого взаимодействия попыткой как-то разграничить, разделить эгоизм иррациональный или рациональный, или эгоизм, грубо говоря, негативный, да, и позитивный эгоизм, для того, чтобы все-таки, ну, каким-то образом разобраться, да, вот, каким образом можно влиять, воспринимать и использовать вот это врожденное качество человека. Возьмем, ну, скажем, более современных философов, да, там представителей анархизма, тот же Штирнер, возьмем того же самого любимого нами Фридриха Ницше, которые считали, что эгоизм – это, ну, не только естественное, а очень важное чувство, потому что это чувство сильного человека, так, по крайней мере, Ницше утверждал. Он противопоставляет эгоизм альтруизму, да, некой любви человека ко всем остальным. И вот считал, что вот как раз эгоизм – это противоположность альтруизма. Те люди, которые обладают альтруистическими чувствами, это слабые люди. Он считал, что это люди, которые имеют слабый характер, ими очень легко управлять, влиять на них и так далее. То есть только, по мнению Ницше, только сильному человеку свойственен эгоизм, да, по-настоящему. Но это с точки зрения Ницше. С точки зрения психологии, ну, такое противопоставление не является корректным, конечно же. Это не есть правильно. Потому что не эгоизм, если мы берем в чистом виде, да, как характеристику врожденную человека, не альтруизм, не говорят о человеке как о сильном или о слабом. Это просто особенности поведения, особенности выбора человека, особенности характера. А именно особенность, именно хочу подчеркнуть, особенность выбора, который человек совершает, допустим, либо чаще всего преимущественно под влиянием воспитания, да, под влиянием социального окружения, под влиянием авторитетных взрослых людей, которые его воспитывают, этого человека, да, то, что там они передают, какую систему ценностей, отношений к миру внешнему, к самому себе, ту самооценку, которую развивают и закладывают. Ну и в том числе это во многом осознанный или неосознанный выбор самого человека в ту или иную пользу. Но в любом случае, так или иначе, эгоизм – это не хорошо и не плохо, если мы говорим в целом как о категории, как о характеристике человека. Да? Хорошо или плохо уже будет зависеть от того, да, как в «Звездных войнах», на сторону света или темную сторону, да, эгоизма, то есть на светлую сторону или темную сторону эгоизма становится человек. Или что его подталкивает, да, сделать выбор в ту или иную сторону. Поэтому, ну, дальше, наверное, целесообразно обратить внимание на вообще понятие негативного, да, эгоизма или позитивного эгоизма. Но прежде чем это сделать, важно отметить, что чаще всего вот в быту, в общении, когда всплывает вот тема или вот понятие, феномен эгоизма, чаще всего это носит какой-то негативный оттенок все-таки. Обычно, когда вот люди в общении, во взаимодействии кого-то там называют, что ты там эгоист, ну, как правило, это не комплимент, да? Это не является похвалой какой-то, комплиментом, а скорее наоборот, это говорит о том, что кто-то оценивает поведение человека, когда человек этот оцениваемый думает только о себе, ну или преимущественно только, да, о своих каких-то личных интересах, о своей выгоде, а в противовес этому о интересах других не думает почему-то, ну или думает там в какую-то самую последнюю очередь, может быть. И по сути, когда все связанное с вот этим оцениваемым эгоистом представляется ему важнее всего, чем что-то основное, другое, чьи-то другие там вопросы, проблемы, потребности,
То есть для него это все не важно, не интересно, на первом месте прежде всего вот он сам любим, да? Угу. Вот. Иногда понятие эгоист используют просто как ярлык. Как ярлык, навешивая, да, на другого человека, если, допустим, кто-то кому-то там в чем-то не помог, не оказал какую-то помощь или отказал в чем-то там, да, ну, допустим, человека там попросили прийти, помочь, там, не знаю, сделать ремонт какой-то, да, или выйти там в свой выходной на работу, подменить какого-то коллегу. Ну, а человек конструктивно, допустим, ну, сказал нет. В этом мой выходной, у меня были свои планы, извините, да, но я не могу вам в этом помочь. То есть, может быть, в другой раз, да, но сейчас нет. А тут ему в ответ прилетает, да, ах, ты эгоист, значит, да, вот так вот. Не хочешь мне помочь? Угу. То есть здесь еще тогда интересный нюанс есть. Нужно еще разобраться в этой ситуации, кто больше эгоист тогда. Тот человек, который открыто прямо заявляет о том, что извините, я сейчас не могу, да, и даже еще объясняет причину, почему, хотя не, ну, это не обязательно, по большому счету. Ну, допустим, ситуация нормальная, адекватная, люди общаются нормально, открыто, коллеги там или друзья, знакомые, почему бы не объяснить. Но в ответ, да, вместо того, чтобы сказать, ну, хорошо, ладно, там, ничего страшного. То есть есть обвинение, да, в том, что ты эгоист. То есть кто тогда больше эгоист? Не тот ли, который, наоборот, да, возмущаясь, вешает ярлык эгоиста на того, кто честно прямо отказывает, говорит, что извините, ну действительно есть объективные обстоятельства. Тут, кстати, в такие ситуации важно вспоминать о механизме проекции, да, психологии в общении, психологии общения. Это касается не только эгоизма, да, когда кто-то на кого-то там говорит. То есть это в целом касается любой критики и оскорблений. Имеется в виду, когда это неконструктивно или неуместно. Послушайте хорошо, внимательно, что говорит вам собеседник, как он вас критикует. В этот момент он дает самому себе характеристику. То есть то, как он обзывается, там чаще всего навешивает ярлыки. Важно прислушаться, что же именно он говорит, потому что в этот момент на 95% точно, да, он дает самому себе характеристику. Это принцип проекции. Человек проецирует собственные какие-то качества, страхи, тревоги, переживания и оценки самого себя на того человека, которого он в данный момент критикует. Или что-то высказывает. Есть еще другой интересный момент. В нашем обществе, ну, особенно это касается вот нашего постсоветского общества, вообще говорить о себе в целом в социуме не было принято о каких-то своих интересах. Ну, почему? Потому что один из ведущих принципов нашей идеологии был принцип коллективизма. Верховенство коллективного, общего над частным. Если, не дай бог, кто-то там начинает заикаться про себя, там, про свои какие-то интересы, тут сразу масса критики со всех сторон. И чаще всего распространенный тезис, да, в этот момент реакции на какие-то размышления человека о своих каких-то личных интересах, тезис какой? «Я» это последняя буква в алфавите, да? Ну вот в русском, в украинском, да? Это последняя буква в алфавите. Ну такая метафора некая, да? То есть, что это значит? Это значит, что о себе, да, в последнюю очередь. А на первом месте должен стоять коллектив, да? Вот так. Yeah. Вот. Ну, может, ты хотел что-то добавить, прокомментировать, или, может, ты с чем-то хотел поспорить там? Давай. I actually was good timing. I wanted to actually also mention about the socialist communist societies. It's often the case where if you lean more towards individualism as a whole,
you're often then more criticized as an egoist because obviously because you do not adhere to their commands or to their ideologies. Hence, then you are not a blind sheep, as many would probably label it, or you're not a blind follower. So then obviously you get the spotlight in the society. But I think also it's kind of ironic, or maybe not, but I think these days in like I can only speak of Western Europe now. These days it's more common to also put yourself in the last place, as you mentioned, with your alphabet, the I in the last place, because as soon as you start to talk about anything slightly of your own particular interests or particular goals, motivational forces, you're going to be immediately criticized. And I think also partly it's been also brewed in this Western world, especially with a lot of political activism, where we have this common notion of that we must save the world or we must help others first and then yourself last, which is actually kind of contradictory, I guess, in psychology as well, because if you, for example, help another person first but not yourself, you can't really be effective in helping others, right? Because you have to first make sure that you are in good shape, stable, in a particular position where you can then afterwards help other people, but not the reverse. So and I think there's also there was a quote, I think, or not a quote, but a statement by Jordan Peterson, a Canadian clinical psychologist, who also said that, well, it's a metaphor, but he said that you must first clean your room before you help save the world, which basically means the same thing what I just explained before, that you have to Да. first make sure that you get to clean your own little room or clean your own house. I think, well, because, I mean, essentially, your house is probably the only place that you can actually have full autonomy and full control of it, right? And that's also sort of a reflection of how you treat yourself, essentially. Because if your house is not in perfect order, how are you gonna help other people, or how are you gonna participate in other particular events in this world where help is needed or where aid is needed? Basically, that's the same analogy of what I just explained before. And if you don't have your house in order, your room in order, well, you certainly can't clean the chaos that's outside. So it would be wise to start off with yourself first, no matter what the critics say or who says what to you. It's certainly important to make sure that you have a stable life before you take on further adventures in this world. Да, конечно, безусловно. Опять же, вспоминается пример, да, ну, элементарно, с техникой безопасности во время авиаперелетов, когда, проводя инструктаж, стюарды говорят о чем? Что в случае разгерметизации, да, сначала должны позаботиться о себе, взрослые, прежде чем оказывать помощь другим, сначала наденьте на себя кислородную маску. И только после того, как себе помогли, вы можете помочь остальным. А не так, что да, там что-то случилось, человек там кинулся, начал всех спасать, и в конечном итоге и сам погиб, и никому тоже не помог. Понятное дело, что даже для того, чтобы помочь другим, прежде всего надо себе помочь. Но не в том смысле, что да, там я себе помог, все себе маски там кислородные забрал, да, сижу, дышу и радуюсь, в то время как другие там задыхаются. То есть в данном случае как раз мы говорим о крайнем негативном проявлении эгоизма. Вот ты как раз, когда говорил, зацепил тему относительно эгоцентризма, эгоизма, там, да, нарциссизма, всех вот этих вот вещей. Еще вот хочется еще раз обратить внимание, в чем вообще разница здесь, что это все значит. С точки зрения психологии, ну, как я уже сказал, эгоизм условно можно разделить на позитивный или негативный, рациональный или иррациональный. И вот такие явления, как, ну вот мы сейчас не будем трогать нарциссизм, допустим, макиавелизм там, и подобные
варианты психопатического расстройства спектра. Это вообще отдельная тема, и тут отдельно еще позже скажу. А что касается эгоцентризма, то отличие его от эгоизма, ну, во-первых, скажем так, эгоцентризм – это крайняя форма негативного эгоизма. То есть, по сути, негативный эгоизм – это поведение, такое поведение, когда человека интересуют исключительно собственные интересы в ущерб интересам остальных, если кратко сказать, то эгоцентризм – это самая крайняя степень вот этого негативного эгоизма. Когда не просто человека не интересует, не волнует там проблемы других людей, и он исключительно там себя любимого только стремится как-то обхаживать там и удовлетворять свои потребности, интересы в ущерб другим. А это вообще позиция, когда человек мнит себя, считает себя или убежден, что он является центром всего, центром Вселенной, если хотите. То есть это не просто так, что ну, мне важны мои интересы, да, я могу там, мне все равно, что вам это не нравится. А тут позиция отличается тем, что ко всему сказанному, да, к тому, что я, то есть есть мой интерес, есть то, что мне нравится и мне хочется, и вы все должны делать все для того, чтобы удовлетворить мои интересы, чтобы я был доволен и счастлив. Вот это эгоцентризм. То есть не просто так я буду делать все то, что я хочу, и мне все равно, что там остальные хотят. А я еще и буду ожидать и даже заставлять всех остальных тоже работать на меня, на мои интересы. И что там им будет хотеться, не хотеться, меня это не волнует, если я эгоцентрик. Да? Вот в чем суть. Вот. Если мы уже возьмем, приблизимся к патологическим состояниям, то эгоцентризм является одним из проявлений патологических таких расстройств, ну, как, например, нарциссизм. Нарциссический или социопатия, допустим, да, тоже есть вариант такой. Или, ну, я уже называл там макиавелизм. Вообще, ну, это вообще отдельная тема для разговора, что это все означает. В практической психологии есть понятие такой черной триады, да, это психопатия, нарциссизм и макиавелизм. Есть даже тесты специальные, методики для того, чтобы выявлять, анализировать, да, наличие, если это необходимо, да, в определенных ситуациях, склонности человека или вообще присутствие этих характеристик для того, чтобы дальше строить работу, если в этом есть, если у человека есть трудности в личной жизни, в общении, в самооценке, допустим, и так далее. Вот. Поэтому действительно в этом случае наличие эгоцентризма это может быть только вершиной айсберга. Это может свидетельствовать о потенциально присутствующей какой-то патологии еще. Ну тут надо разбираться, смотреть. Ну, опять же, тут все сводится к тому, хочет ли сам человек в этом разбираться, ну или есть ли какие-то предпосылки к тому, чтобы действительно это исследовать, изучать и работать с этим. А может быть и нет. Может быть, самого человека все вполне устраивает. Как правило, одним из признаков патологических состояний человека, да, с точки зрения психологии, является то, что с патологией люди, как правило, очень редко, когда адекватно оценивают свое собственное состояние. То есть они не считают, чаще всего не считают, что с ними что-то не так. Это скорее с другими. А вот в случае как раз с эгоистами, именно эгоцентристами, тут вообще 200% того, что они чаще всего будут винить всех остальных. В том, что это все плохие кругом, это все кругом дураки, все кругом ничего не хотят делать для того, чтобы сделать меня счастливым. Виноваты в том, что что-то со мной не так, все остальные. Во всех моих проблемах виноват кто угодно, но только не я, да. То есть это тоже вариант проявления негативного эгоизма. Вот здесь вспоминается, встречался я
ну, непосредственно я, ну, слышал о таком эпизоде из практики психологической, когда там клиентка жаловалась на своего мужа, на его эгоистичное поведение. Ну, по сути, суть в том, что у этого человека, вот она была женой, да, был маленький ребенок, и вот он регулярно опустошал вообще холодильник, они вместе там совместно, естественно, жили, вот он регулярно холодильник опустошал, абсолютно не переживая о том, останется что-нибудь там из еды для других людей. И вот во время таких, условно говоря, набегов, да, на холодильник, он мог там съесть даже там самый последний какой-то детский творожок, который где-то специально там жена покупала на молочной кухне, допустим, или там где-то доставала. Если упреки ему выдвигались, да, ну, то есть, а что он отвечал? Ну подумаешь, ну, мне захотелось. Тебе что, жалко? То есть, в чем проблема? Что ты кричишь? Можно пойти, сходить и купить, и все. Какие проблемы? Пойди. И тут самое интересное начинается, да, ну, пойди купи новый. То есть, не то, чтобы, да, этот мужчина говорил, ну, все, не проблема, сейчас пойду сбегаю и куплю. Нет, то есть, мало того, что он это съел, возмущался, чего из этого проблему там делают, да, потом в конце говорил, что ну пойди купи новый, да и все. То есть, вместо того, да, проявить какую-то, наоборот, да, эмпатию, ну все-таки это твоя семья, твой ребенок, да, твоя жена. По сути, он считал, что все проблемы подобные должна решать жена, потому что, а тут начиналось всегда какое-то оправдание присутствовало, то есть, потому что, допустим, он там устал после работы, или у него болит голова, или вот у него какое-то более важное там дело вечно находится. И вообще, в конечном итоге, что он не имеет права расслабиться в собственном доме, да, что он обязан там куда-то бегать. Ну, в конечном итоге, последней каплей стал случай, когда под Новый год этот человек тайком съел все шоколадные конфеты из детского подарка, оставил своего ребенка под елкой праздничную упаковку для конфет, ну, правда, пустую. Ну, не совсем пустую, а в этой упаковке просто куча фантиков, да, от оберток из-под конфет было. То есть вот такой вот подарочек. Понятно, что жить в такой атмосфере с такими людьми, ну, не то, что сложно, да, а вообще, ну, невозможно, потому что, ну, действительно, такое сосуществование, это просто разрушает, оно деструктивно само по себе, ну, по крайней мере, для одного из, да, участников подобного союза, то есть для того человека, который не является в негативном смысле эгоистом. Ну вот, действительно, подобное пребывание в таком контакте, да, в таком тандеме для одного из партнеров, который является носителем адекватных психологических характеристик, является токсичным, является разрушительным. Но еще хуже даже не самому партнеру, не взрослому, а больше даже дети страдают от этого. Больше дети. Потому что для ребенка это, естественно, эмоциональная травма, эмоциональное насилие, психологическое насилие, это абьюз, это проблемы с выстраиванием личных границ, проблемы с самооценкой, проблемы с взаимодействием с другими людьми, да, с умением общаться, коммуницировать. Ну, то есть ребенку проблемы в конечном итоге с социальной адаптацией возникают. А это уже, это все вместе, это не шутка, это действительно, ну, очень-очень большие трудности для подрастающего человека, когда есть вот такая ситуация в семье, когда один из родителей, да, является негативным эгоистом или эгоцентриком таким, не говоря уже о чем-то более серьезном. Поэтому, подытоживая, наверное, да, вот эту часть о негативном эгоизме, что можно сказать? Каковы являются признаки нездорового эгоизма?
Ну, прежде всего, это то, что вы ставите свои потребности на первое место. До нужд окружающих вам нет никакого дела. Абсолютно. От слова совсем. Во-вторых, вы убеждены, что другие люди должны действовать исключительно в ваших интересах. Вы не терпите никаких отказов. Если вам кто-то, не дай Боже, скажет «нет», все. Катастрофа начинается, то есть тот человек, который вам отказал, это все, это самый плохой, самый ужасный, самый, что ни на есть, враг из всех врагов, самый вражеский враг, который только возможен, да, вот все. Вот он сказал «нет», он не имеет права, никто вообще не имеет права сказать «нет» негативному эгоисту, ну или эгоисту в негативном смысле, да. В-третьих, никаких компромиссов. Вы не желаете договариваться ни с кем, не идти никому там на уступки, принимать в расчет какие-то там обстоятельства, то, что, допустим, не всегда следует настаивать на своем, а иногда бывает такое, что все-таки ну, по-другому нельзя или лучше будет пойти на уступку, на компромисс. Нет, здесь без вариантов. Никаких компромиссов, никаких обстоятельств, все. Четвертый момент, это даже более такой серьезный момент, на него особое внимание надо обратить. Если ваши действия причиняют неудобства или даже вред другим, и при этом вы не чувствуете ни капли сострадания или угрызений совести, самое главное, чтобы вам было хорошо, при этом вы видите, что там другие страдают, но вы при этом абсолютно никак это вас не трогает, да, наоборот, может, даже и радует, то вот здесь вот тревожный очень звоночек. Здесь сигнал о том, что, возможно, патология. Либо социопатического характера, либо нарциссического характера. То есть здесь срочно надо к специалисту обязательно. Ну, хотя, если патология присутствует, не уверен, что человек-носитель подобного дела обеспокоится этим. То есть, скорее, если для него все будет нормально. Тут больше, наверное, информация для тех людей, которые рядом могут оказаться с подобными экземплярами. На что они, скорее, должны обратить внимание, да, и если этот человек дорог, да, можно как-то попробовать повлиять, обратить его внимание на это или обратиться за помощью к специалисту. Ну и еще один такой момент, еще одна черта. Когда в отношениях вы невероятно требовательны к партнеру, беззастенчиво как-то пытаетесь, или даже ну, не пытаетесь, а просто пользуетесь его или ее ресурсами, стремитесь к тотальному контролю, вам сложно понять другую точку зрения, вы никогда не сомневаетесь в своей правоте, считаете, что вы всегда во всем правы, есть только одна единственная позиция правильная, и она является только, эта позиция является вашей, всегда исключительно. Все остальные всегда неправы, точка зрения других вообще не имеет права на существование. Почему я еще, ну, собственно, почему эту тему мы также выбрали для сегодняшнего эфира, почему важно об этом говорить? Потому что сегодня, если раньше, допустим, это очень актуально в целом вообще для любого сообщества людей, но особенно для постсоветского пространства, для нашего государства это очень важно, для Украины это очень важно, для нашего общества. Почему? Потому что раньше мы переживали период полярно противоположный, когда нормой считалось коллективизм, о котором я уже упоминал, да, интерес собственный, личный ставился на последнее место, интерес коллектива на первое место. Сейчас мы увидели, маятник качнулся в абсолютно противоположную сторону, в сторону ну, такого крайнего эгоизма, наверное. Да. Вот у нас был период в Украине дикого эгоизма такого, да, негативного, период 90-х годов. Когда там каждый максимально стремился выжить, понятно, в условиях развалившегося государства, да, и неопределенности тотальной.
И считалось, что вот каждый сам для себя, своя собственная выгода, даже если в ущерб всем остальным, бизнес даже тогда, в те времена, условно говоря, лихие, да, как строился. На принципе, кто кого как можно успешнее, удачнее обманет, да, проведет, подведет, подставит, кинет. И при этом наживется на этом, да, заработает. Вот это и весь был бизнес такой. Ну, благо, слава богу, это в прошлом, слава богу, сейчас здравый смысл и разум берет свое, хотя отдельные экземпляры, к сожалению, встречают. То есть важно понимать, что вот крайний эгоизм, это негативный эгоизм, он не приводит абсолютно ни к какому конструктиву. И даже если считается, что вот там где-то кто-то между собой начинает меряться там, да, вот этим эгоизмом, своими интересами, борьба там за свои собственные интересы, победителей в такой борьбе никогда нет в конечном итоге. Это только проигравший. Недаром, допустим, сейчас, ну как кто там к этому не относился, ну позитивный аспект командного духа, да, учета работы, умения работать в коллективе, да, вот популярные там, допустим, сейчас тимбилдинг всякий разный, работа именно в команде, да, и так далее. То есть понимая то, что, конечно же, каждый человек в определенном смысле эгоист, существует и другое понимание того, что нужно учиться балансировать, да, развивать в себе рациональный эгоизм, достигая при этом собственных интересов личных и коллективных, командных интересов. И вот здесь, вот в этом моменте, да, я думаю, мы можем перейти вот все-таки к здоровому или рациональному эгоизму, который не является чем-то плохим, там, ужасным. Это абсолютно не все то, о чем мы только что вот говорили в негативном смысле. Это не гиперэгоизм в эгоцентрическом варианте, да, это не гипоэгоизм, там, где у человека не хватает вообще чувства собственного достоинства, недостаточная самооценка. Ну, тут тоже есть нюансы свои. Человек может за счет низкой самооценки компенсировать нехватку уважения к себе, да, и вести себя агрессивно. Или активно-агрессивно, или пассивно-агрессивно, для того, чтобы самоутверждаться за чужой счет. Вот. Но мы говорим о рациональном эгоизме, о позитивном эгоизме, о здоровом эгоизме. То есть уметь жить собственными интересами, не ставя под удар интересы других людей. Достаточно разумно, да? Как ты думаешь? Well, you mentioned... Well, actually, I would remember... Sigmund Freud comes into my mind. For some reason, when I just heard from you, which means to rationalize your ego, if I remember or if I understand it correctly. Рационализировать эго. Yeah. So I mean, if you want to go through the Freudian schema of his theory of egoism, you have the superego, you have the ego, and you have the id. And what you mentioned also earlier was the example of the id with this particular man, where he ate up all the chocolate and was complaining that other people should go buy it instead of him. That was the id force. That id is the force is the force of desire and wish. Superego is something, or superego, I would probably classify it as like various institutions, teachers, particular groups that teach you morally what is correct and what is incorrect. What you ought to do, what you not ought to do. You can kind of imagine it with this one cartoon. I don't remember the name of the cartoon. Maybe it was Aladdin, maybe not. But where you had the one angel and the devil on each side of your shoulder, where the angel was supposed to be the superego and the devil was supposed to be the id. And you were sort of like in the middle, the ego, right? And
what does it mean? The ego basically rationalizes, or you ought to rationalize your decisions, right? And that would be, I would probably classify it, да, or Алекс, label it as a healthy form of egoism. Да, это верно, извини, что я тебя прерываю немножечко, просто это может быть немножечко сложновато для наших зрителей, это уже нюансы теории психоанализа, там, да, тут можно много чего приводить, потому что из психоанализа во многом выросли все остальные теории, которые существуют на сегодняшний день, во многом они тоже переосмысляют, дополняют или перерабатывают вот эту теорию базовую, теорию эго Зигмунда Фрейда. Там это и в транзактном анализе можно под определенным углом увидеть, когда там позиции или эго-состояние, там взрослый, родитель, дитя, да, там, или, допустим, тот же гештальт-подход, где там собака сверху, собака снизу. Ну, это все, скажем, нюансы теоретические, ну, мы сейчас в это лезть не будем. Речь больше именно идет о том, как человеку, ну, понять, допустим, да, где вот эта грань между негативным, плохим эгоизмом и кого, как он сам себя в этом смысле, да, может оценивать свое поведение. И в том числе еще это даже важнее для взаимодействия с другими людьми, в общении, в социальном взаимодействии. Это очень важно понимать, да, где вот эта грань лежит. Потому что мы так или иначе все равно постоянно оцениваем друг друга, кого-то, там, поступки, поведения, реакции, высказывания. Сами себя оцениваем, нас оценивают, потому что во многом оценка, да, наша собственная и оценка других лежит в основе какого-то функционирования, да, адекватного. Ну, в целом, в основе функционирования вообще лежит наша жизнедеятельность. Потому что вы понимали, да, как вот, допустим, как нам себя вести, что мы можем делать, что мы не можем делать, то есть как-то ориентироваться, проще говоря, нам было. Вот поэтому о негативной стороне мы поговорили, сказали, да, что это значит, какие крайности там есть. Теперь важно вот акцентировать внимание все-таки на положительных моментах, на позитивном эгоизме. Да. Во-первых, ну, я вот могу, допустим, сказать о нескольких тоже. Вот я сказал характерные черты негативного эгоизма. Теперь могу также привести позитивные, ну, характеристики позитивного эгоизма. То есть, допустим, в позитивном эгоизме мы знаем, чего мы хотим. То есть здоровый эгоизм помогает нам прислушиваться к своим собственным желаниям. При этом мы не боимся кого-то там разочаровать, обидеть, как-то подвести, только потому, что вот мы делаем не то, что кто-то там от нас ожидает, да, или хочет, а делаем то, что, ну, действительно больше важно для нас вот в данный момент времени. Ну, допустим, скажем, например, там, да, у кого-то родители всегда говорили о том, что они там видят его инженером, там, не знаю, или врачом, или военным. А ребенок, да, ну, по сути, он настолько сильно привык к тому, что вот ему с детства говорят, что вот там, да, ты вырастешь, когда будешь там, не знаю, доктором, или там будешь баскетболистом, или будешь кем угодно, там, конструктором, потому что там у тебя там папа конструктор, потому что дедушка конструктор, потому что прадедушка конструктор, и вот ты тоже будешь конструктором. Вот. Ну и по сути, когда ребенок в такой среде живет, он просто привыкает, да, к тому, что вот, вот это вот все информационное поле его извечно окружало, и вот он просто уже дальше настолько привык, что не рассматривает каких-то других вариантов, просто поступает, допустим, в специальное высшее учебное заведение, да, на специальность инженера-конструктора, да, и считает, что вот это его свой собственный выбор, вот это его решение, да, хотя на самом деле, по большому счету, это не его решение было, не его выбор. Выбора у него просто, получается, не было.
У нее даже не было возможности особо как-то подумать, поискать, поэкспериментировать, а что же ему вообще интересно, чего ему нравится и чего ему хочется, да, чем заниматься. А зачем, если за него уже решили, да, что вот он, у него судьба идти вот туда. Угу. А, ну, сейчас быстрый вопрос. Так, да. Если он, if he didn't choose this particular job, does it mean that he didn't act egoistically, meaning that he acted selflessly, maybe, or he had egoism, like you said? Так и есть. То есть он просто действовал, ну, неосознанно, конечно, в данной ситуации, но он действовал, исходя из ожиданий других людей, ну, из ожиданий его родителей, из интересов его родителей, потому что они всю жизнь ему говорили, что вот ты станешь, ты будешь, вот это твоя судьба такова, да, вот предопределенность. But this then also means that in the future other people can easily control him because he's easily controllable if he really... Нет, это уже не обязательно. Это не обязательно. Тут, конечно, все зависит от разных аспектов истории биографических моментов, да, в воспитании человека, как именно сформирована личность. То есть то, что родители определили за ребенка его профессию, еще не означает, что ребенок там слабовольным вырастет, каким-то таким податливым, готовым выполнять чужое мнение. То есть потенциально, да, к этому есть определенная предрасположенность и лазейка, но это еще не гарантия. Ну, потенциально возможно, да. Возможно. То есть здесь надо еще разбираться в способах воспитания, в особенностях личности, в самооценке, да, человека, да, в личных границах, насколько он имеет эти границы или нет. Может быть, то, что у него предопределена была карьера, ну, абсолютно не означает то, что у него достаточно устойчивые личные границы, устойчивая самооценка, и он в принципе, во всех остальных сферах, да, более-менее, ну, или нормально, да, условно, может сохранять самого себя, свою самость. Но вот интересен момент, в чем здесь. Конечно, может случиться так, что действительно род деятельности вот в этой ситуации человека совпадет с его реальными врожденными там, склонностями, талантами, способностями, направленностью, да, его интересов. И все сложится и будет нормально. Действительно, может быть так и хорошо. Потому что если у человека действительно, учитывая семейную историю, есть способности, склонности вот к этому занятию, в принципе, ну, плохого в этом особо ничего нет. Ну, кроме того, что человек, может быть, там, не до конца смог себя узнать, познать, расширить горизонты своих там способностей и талантов, да, ну, его уже взгляд изначально узко оградили, да, одним направлением, вот все, вот делай это, иди туда, развивайся вот так. Может быть, он бы в себе что-то еще и открыл, конечно, но с другой стороны, если у него есть возможности, способности и таланты вот в том, куда его определили, ну, может, это и хорошо. Если человек счастлив, не страдает от этого. Другое дело, да, если человек от этого, наоборот, будет страдать. Если он будет этим заниматься, на уровне даже, допустим, на этапе еще своего обучения в вузе, он начнет понимать, что, блин, мне это вообще не нравится. Мне это неинтересно. Может, даже у него это и получается, но неинтересно. Интересно что-то другое, а вот что я не знаю. И тут возникает проблема за запрос такой очень распространенный. Не знаю, чего хочу. А почему не знаю, чего хочу? Да потому что всегда за меня это знали решали. Родители, решали кто угодно, но не я сам. Поэтому человек совершенно не знаком с самим собой вообще, со своими интересами, потребностями, возможностями. А зачем, если ему всегда говорили, что вот ты должен делать вот это, и все. Больше ничего не надо от тебя. Идти этим путем. То есть вот такой момент. Поэтому для чего важен здоровый эгоизм? Того, чтобы как минимум не возникал запрос, я не знаю, чего хочу. Для того, чтобы знать, чего ты хочешь. Очень важно.
помогает прислушиваться к собственным желаниям. Второй момент позитивный, да, мы берем на себя ответственность за свою жизнь. Может быть, это для кого-то как-то там прозвучит заезженно, тривиально, или, как любят говорить, там, ванильно как-то там, да, ну, неважно. Ответственность за собственную жизнь означает то, что если эгоист, как правило, в негативном смысле, как я уже говорил, обвиняет вечно кого-то, да, в том, что во всех моих проблемах виноваты все остальные, но не я сам, то в позитивном смысле понимание своих собственных желаний, интересов, потребностей позволяет нам как раз взять контроль над ситуацией в свои руки изначально. Для того, чтобы потом, да, не разгребать там последствия, не говорить, что ой, как же так получилось, почему так получилось, давайте найдем виноватых, это все из-за того, что кто-то там мне там что-то сказал, делай так, а я вот послушался, сделал, и вот все. Это, знаешь, сразу вот мне сейчас вспомнилось пример философский, да, из сократовых диалогов, когда к Сократу пришел молодой человек с просьбой дать совет, жениться ему на возлюбленной или не жениться. Потому что Сократ очень мудрый, да, а Сократ ему ответил. Он сказал, что решай сам, все равно потом пожалеешь. То есть, ну, во-первых, решай сам, понятно. Здесь вот позиция как раз здорового эгоизма. Ну, ты должен сам своей головой подумать и принять решение. А почему потом пожалеешь? Возникает вопрос. Ну, потому что в любом случае, если он примет решение не жениться, да, он потом скажет, вот, там, встретит еще, допустим, кого-то другого, а этот другой, другая девушка окажется хуже. Да, вот он пожалеет, вот надо было жениться вот на этой, да, допустим, когда была такая возможность. То есть потенциально возможна такая ситуация? Возможно. Но ответственность ложится на самого молодого человека. Иначе бы он побежал к Сократу, да, и сказал, что ж ты мне сказал не жениться? Вот она такая была классная, а я теперь сошелся вот с такой. Это все из-за тебя, да? Или другой момент, оборотная сторона. Допустим, молодой человек принял решение жениться. Ну, Сократ, скажем, порекомендовал. Женится, да, он на этой девушке, а после того, как брак, так сказать, официально оформили, она оказывается на самом деле какая-нибудь злая, склочная, скандальная женщина, мегера просто, да, которая там отравляет каждый день, выносит ему мозг, кричит на него, оскорбляет, может, даже бьет. И что опять происходит? Молодой человек бежит к Сократу с обвинением. Вот что ж ты мне сказал жениться, да? Вот это все из-за тебя, вот если бы я тебя не послушался, я не женился, да, вот был бы сейчас свободным орлом, да, в полете там и занимался бы тем, чем хочу. Вот. А на самом деле получается, ну, винить надо только самого себя. Вот что значит ответственность, да, за свою жизнь, которую позволяет все-таки здоровый эгоизм взять. Действительно, у возможности жить по-своему есть такое особое свойство, да, больше некого винить в том, что мы принимаем неправильное решение. Да, может быть, вот как раз в эгоистам в негативном смысле это неудобно, это даже пугает. Незрелую личность это тоже пугает, да. Что тогда придется столкнуться с последствиями своих решений, если они окажутся неправильными. Кого тогда потом обвинить? Кому сказать, что это все из-за тебя? Никому. Только себя. Это только себе надо предъявлять. А это, ой, как не хочется, вот, особенно когда ты такого сильно хорошего мнения о себе, да, если ты в негативном смысле эгоист. Дальше. Третий момент преимущества рационального эгоизма – то, что мы можем снять нежелательных спутников, да, или пассажиров
условно, со своей шеей. То есть, как говорит народная мудрость, да, кто везет, на том и едут. Люди, допустим, я говорил, вот упоминал о гипоэгоизме. То есть, когда эгоизма недостаточно, когда человек вообще себя обесценивает, когда он о себе плохого мнения, ну, такая себе жертва, да, хроническая, вечно, вот он, все, вот он плохой, все кругом нормально, один он какой-то там урод, ненормальный и так далее. Ну, природа этого, это отдельный вопрос. Природа mm-hmm. жертвенности, это можно выбрать тему другого эфира. Отдельно. Mm-hmm. Понял. О чем я сейчас говорю? Люди с недостатком эгоизма любят, точнее не любят, а часто боятся кому-то отказать, да, сказать нет. Когда их о чем-то просят, если, особенно если это для них там невыгодно, неприемлемо, то есть, ну, они боятся отказываться. Даже если им предлагают в неудобное время, в неудобном месте делать какую-то ерунду полную, да, они соглашаются, да, такие вот безотказные люди. Почему? Потому что они переживают, что если я откажусь, то, ну, обидится человек, да. Обидится за то, что я там ему не помогу. Или еще того хуже, скажет, что я эгоист. Я это о себе только думаю, да. Вот. Но все-таки, все-таки, давайте помнить, дорогие друзья, о том, что настоящие эгоисты в негативном смысле, это прежде всего те люди, кто ждет, что вы всегда будете откликаться на любые их просьбы и на все соглашаться. Вот это вот настоящее, в плохом смысле слова, эгоист. Не тот человек, который прямо, честно, открыто скажет, что извини, дорогой, ну, нет, не могу. А тот, который изначально обратится вот с такой просьбой, не думая о том, что, может быть, это какая-то глупость вообще, несуразица, и как можно вообще к человеку с такой просьбой обращаться, mm-hmm. да? То есть, скорее наоборот, вот вспоминаем опять о механизме проекции снова. В-четвертых, очень большая польза позитивного эгоизма, рационального эгоизма в том, что благодаря нему, как это ни странно, заметьте, как это не парадоксально, мы учимся просить о помощи. Странно, вроде бы эгоизм, да, это как бы, когда ты думаешь о себе, но рациональный эгоизм учит нас взаимодействию с другими людьми, учит нас обращаться с просьбами. Допустим, люди, которым не хватает эгоизма, очень часто они тратят много сил и времени на решение не своих проблем, а чужих. Они вечно за кого-то что-то там решают, разгребают, что-то делают, помогают. И говорят, вот все, на себя у меня времени нет. Вот все, опять там я все там всем помог, а вот себе ничего не сделал. Вот и ходят недовольные, там злые, раздраженные. Вот. А может и не ходят, может наоборот, они от этого счастливы. Ну если счастливы, то все прекрасно, значит. Но тем не менее. Это все равно, счастливы они там или несчастливы, это не значит, что у них, у самих все в жизни безоблачно и прекрасно. Просто они не умеют попросить о помощи. Да? Им может казаться, что, например, их трудности недостаточно значимы, что отвлекать людей от их проблем, там, занятий, от их жизни, ну как-то неудобно. Вот. Но при этом сами они отвлекаются, да, когда к ним обращаются. В любой момент времени они такие, всегда говори «да», да, девиз по жизни. Но о своих каких-то моментах кого-то попросить нет. Ну, куда там мне с моими никчемными, не такими важными проблемами обращаться там, к ним, они там все себя заняты. Обратите, пожалуйста, внимание, на самом деле, может это прозвучит, конечно, для кого-то по-новому или странно, но на самом деле люди готовы сделать для вас гораздо больше, чем вам кажется. Это факт. Это абсолютно установленный экспериментально факт. Ряд социальных психологов несколько лет назад проводили исследования по поводу того, готовы ли люди выполнить просьбу.
Ну, конечно, да, смотря о чем попросить, если там попросить что-то неприличное там или дай мне миллион долларов, да, здесь и сейчас. Ну, понятное дело, что это не тот случай. Но если просьба адекватна, да, она соответствует возможностям человека, допустим, соответствует контексту ситуации, ну почему нет? Люди чаще всего в подавляющем, подчеркиваю, большинстве, не в абсолютном большинстве, но в подавляющем большинстве случаев готовы помочь. Почему люди это делают? Это тоже интересный вопрос. Почему люди готовы на самом деле помогать больше вам, если вы попросите? Может, у них есть свободное время, чтобы это сделать. Его не жалко это время потратить. Да? А вы, может, там действительно приятный человек. Может, человеку будет просто приятно от того, что он кому-то поможет, в чем-то, да, посодействует. И будет гордиться своими действиями. Тоже, условно говоря, рациональный эгоизм какой-то. Может быть, да, эти люди обожают заниматься тем, о чем вы просите. Может, они в этом разбираются хорошо и знают. Да? Ну, в конечном итоге, вот Ницше говорил, что альтруизм – это антипод эгоизма, но на самом деле это не так. Это не антоним, не антипод. Люди часто помогают, в том числе, ну, называются альтруистами, не потому что они такие там вот открытые, там, да, и все без... не преследуют никакой выгоды, а бывает альтруизм с выгодой некий. То есть они могут помогать из каких-то корыстных соображений. Например, чтобы просто там, получить социальное, порцию социального одобрения, выглядеть в глазах других лучше, чтобы все сказали, какой ты молодец. А потом, ой, да, я такой молодец. Ой, как хорошо, меня похвалят за то, что я там помогаю. Да, почему нет? Ну, в конечном итоге, а что в этом плохого? Ему своя выгода, ему хорошо, он получил свою порцию похвалы, да, от окружающих, и заодно и вам помог, и вам хорошо тоже, вы свои вопросы какие-то решили. И в конечном итоге, еще пару моментов, это то, что благодаря рациональному эгоизму мы учимся легко переживать отказы, когда нам говорят «нет». То есть, по сути, рациональный эгоист, с одной стороны, умеет говорить «нет», как мы уже с вами выяснили, и именно поэтому он также готов принимать такие же отказы от других людей. Вот поэтому, допустим, если мы обращаемся к кому-то за помощью, там, попросить там, помочь с шестого этажа спустить большой шкаф тяжелый к другу, да, ну, а, ну, допустим, друг соглашается, говорит, да, конечно, я там помогу, вопросов нет, могу. Хорошо, мы рады. А если он, допустим, скажет, нет, извини, я не могу, вот я так и так, там, какие-то обстоятельства, допустим, нет. Ну, тогда что? Что это значит? Что все, вот, значит, он такой вот плохой, нехороший человек, вот я к нему там обратился за помощью, а он мне отказал. Нет. Если мы рационально, эгоистично настроены, то мы поймем, скажем, ну окей, понятно, да, не можешь, жаль, ну ничего страшного, как-то там выкручусь. Mm-hmm. Эта жизнь бывает с каждым. Почему нет? То есть здесь не место для трагедии, для каких-то обид. Да, это происходит трагедии и обиды в том случае, когда мы ждем, что люди будут поступать так же, как и мы. То есть, если мы сами не умеем отказывать, то любое «нет» для нас будет как раз вот трагедией такой, таким источником обиды, именно потому, что мы сами не можем сказать «нет» и ждем, что остальные тоже так же не могут сказать «нет». Но мы же никому не отказываем, значит, нам не должны отказывать. Да? Снова-таки пресловутый принцип проекции. Но, дорогие друзья, вся... или, скажем так, весь секрет тут, да, в том, что никто не обязан так делать. Ну, никто не обязан все время нам помогать там или говорить «да», соглашаться, чтобы мы там не просили. Равно как и мы сами тоже не обязаны всегда со всеми соглашаться и всегда говорить «да». Это ничья не вина, не наша, не их вина.
Да, что так происходит. И если мы не можем говорить кому-то нет, но это, ну, другие люди в этом не виноваты, да, что мы безотказные. Они не виноваты в том, что нам сложно сказать нет. Даже когда мы отчаянно не хотим на самом деле говорить да. Ну вот мы не можем. Не можем мы отказаться. И говорим хорошо, но при этом чувствуем внутренне, что, блин, а зачем я сказал это да, зачем я согласился, чего я не отказался? Ну, это наша проблема. В этом другие люди не виноваты. Поэтому надо прежде всего работать здесь над собой, снова-таки развивать себе рациональный эгоизм. Ну и помимо всего прочего, бонусом к рациональному эгоизму является то, что мы себя будем лучше чувствовать. Да. И есть возможность все-таки окружить себя более приятными людьми, потому что как только мы научимся говорить, допустим, тоже нет, и взаимодействовать с людьми на условиях какой-то взаимной выгоды, да, и что самое главное, взаимного уважения, то вот такие паразитирующие, да, элементы, субъекты на нас, они просто сами по себе начнут отваливаться, отпадать, которые привыкли пользоваться другими, вот которые как раз эгоисты в негативном смысле. Вот эти паразиты-эгоисты, они просто сами по себе отвалятся. А, и в конечном итоге, да, мы, ну, наконец-то сможем просто окружить себя приятными людьми, которые увидят и примут именно наши границы. Уважительно, взаимно, да, в том числе, принимая эти границы и наши интересы в том числе, так же, как и мы их интересы. Ну, а это, естественно, путь, более близкий путь к тому, чтобы построить с окружающими людьми более гармоничные отношения. Вот через такой рациональный эгоизм. Вот, поэтому, да, надо... Снова-таки, да, вспоминается классическое философское утверждение, да, которое было написано над храмом Дельфийским. Познай самого себя, подружиться с собой, да, для того, чтобы больше понимать, да, в чем же именно наши желания, наши интересы, где наши границы. И так далее. Просто единственная проблема, что зачастую приходится это делать уже тогда, когда процесс формирования личности практически завершен, да, или вообще завершен. И из-за того, что этот процесс как-то пошел не так, вот мы уже с последствиями всего этого сталкиваемся, да, в жизни, в виде каких-то трудностей, проблем в общении, в обустройстве личной жизни, карьеры той же самой, да, и нам приходится тогда начинать либо смириться, да, либо все-таки разбираться, да, в чем там проблема, источник, и как-то вести какую-то коррекционную работу. Ну, может быть, это большой вопрос, но когда ты узнаешь момент, где ты узнал, что, что это я, что, like, When is the moment where you realize that you have finally 100% found out who you are? Is there like a turning point in your life, or is this just like a continuous phase where you always constantly learn about yourself? Здесь сложно сказать, скажем, о том, что есть какой-то четкий там сигнал универсальный для каждого человека, и что вот если ты увидел там зеленую собаку в небе, значит, ты нашел себя, да, то есть какой-то сигнал. Это все очень индивидуально, но все-таки нечто общее есть. Должно пропасть ощущение внутреннего неудовлетворения какого-то, того, что вот ты что-то делаешь не так, или что-то происходит в твоей жизни не так, и ты... на это там никак не можешь повлиять там или что-то такое. То есть должно пройти прежде всего вот ощущение внутреннего неудовольства самим собой. Внутренних претензий постоянных, в том числе ко всем остальным. То есть вот этот момент, когда
Ну, во-первых, ты понимаешь, что есть, допустим, твоя зона ответственности, да, твои границы, то, mm-hmm. что касается именно и зависит от самого тебя, а есть то, что никак от тебя не зависит, вне зоны твоего воздействия, да, факторы. То есть, допустим, там это другие люди, это их поведение какое-то, да, там это какие-то вещи, которые происходят где-то в обществе, в среде, в мире, где угодно. Но ты на них не можешь повлиять, да. Все, что ты можешь, это как-то адаптироваться, допустим, к этому. Но в том числе очень многое касается и самого человека. И важно вот с этим разбираться. Понять, где же эти границы возможного, на что я влияю. Как я могу на это повлиять, как я могу это изменить. И после того, как мы разбираемся, да, что все-таки находится вот в этой сфере моего влияния, нам становится понятнее, кто мы сами такие по себе. Мы начинаем изучать себя. Что нам нравится, что нам не нравится, что нам интересно, что нам не интересно. Как говорил Кант, да, как там дословно он сказал, что я знаю, что я могу знать и на что я могу надеяться. Да? Как-то так. То есть где-то около того. А вообще это, ну, достаточно длительный процесс. Если человек на протяжении долгого времени никак с собой не знакомился, у него почему-то не было таких возможностей, ну, действительно, допустим, человек к 20 или к 30 годам, да, сталкивается с последствиями. Ну или, допустим, он с этими последствиями начал сталкиваться раньше, но к 30 годам он только понял, что надо с этим что-то делать, да, и созрел действительно что-то сделать. То неудивительно, что процесс изменений, корректировки достаточно длительный процесс. И просто так вот человек осознал, да, и все, того, что он осознал, он сразу раз и все изменил. Нет, конечно, человек не знал себя на протяжении 30 лет своей жизни. Ну пусть даже там снимем, спишем со счетов, раннее младенчество, когда еще самосознание не сформировалось. Начиная там уже с 3 лет, с 5 лет, с 6 лет, да, даже с 7 лет пускай, человек уже более-менее осознанно существует, но он себя не знает почему-то. Понятное дело, что он живет дальше в таком состоянии, ему надо будет время, чтобы изменить, скорректировать, узнать себя. И это очень упорная работа. Безусловно. Но это возможно, это факт. И самое приятное в этом смысле то, что каждое такое даже небольшое, пускай, ну, действие в сторону узнавания себя, оно сразу же заметно, оно сразу же дает определенный эффект. Оно сразу же показывает, что человек не напрасно потратил свои усилия и время на то, чтобы действительно в чем-то в себе разобраться, узнать себя лучше. Это всегда очень в позитивном смысле рациональный эгоизм. В этом в том числе заключается. Хорошо. Да, ну, хорошо. Я думаю, что не будем злоупотреблять больше вниманием наших зрителей, слушателей, да, будем завершать. Может быть, у кого-то есть какие-то вопросы по этому поводу. Пожалуйста, да. Можете эти вопросы задать, если они есть. Или потом лично. Да, если вопросы пока не созрели, но они возникнут потом, пожалуйста, да, пишите в личку, предлагайте, спрашивайте, ответим. Вот, поэтому, подытоживая все сказанное выше, помним о том, что эгоизм эгоизму рознь, да, есть эгоизм негативный, есть эгоизм рациональный. Вот именно в рациональном эгоизме есть смысл. Есть смысл в том, чтобы его поддерживать в себе, развивать, потому что это действительно помогает нам становиться лучше, добиваться того, что нужно, без ущерба для тех людей, которые находятся рядом, а скорее наоборот, это учит
взаимодействовать и гармонично сосуществовать со всеми остальными людьми. Yeah, I think I would also probably add one thing that you could maybe implement in your in your life is that you should never be that harmless in the world, meaning that you should at least stand up for yourself regardless which situations and learn to be able to say no, learn to be able to reject certain things or not tolerate certain things, stiffen up a little bit, harden up a little bit, learn to be an egoist in a healthy manner, and certainly not exceed any limits beyond that. And I think Jordan Peterson, he put it in a good way, saying first learn how to be a monster and then learn how to control it, which means that learn how to be a tough person, but at the same time be a healthy tough person and learn how to control it. Тут, конечно, спорный призыв. Я бы так легко не призывал к этому. Это очень такая серьезная метафора. Не каждый это поймет. Поэтому тут просто действительно нужно понимать, что в рациональном смысле эгоист, все мы эгоисты. Это врожденное качество наше от природы, потому что быть эгоистом в хорошем смысле – это залог вообще нашего выживания. Если мы не будем думать о себе, если мы не будем уметь заботиться о себе, то мы просто не выживем как биологическое существо, не говоря уже о всем остальном. Но снова-таки надо понимать, что дальше начинаются нюансы. И важно понять, да, остановиться, не дойти до негативного эгоизма для того, чтобы не вредить окружающим людям, как это модно говорить, да, оставаться экологичными. И в этом смысле тогда мы добиваемся равновесия, некого баланса и между своими интересами и своим развитием, в том числе и развитием интересами других людей. Чем больше людей это будет понимать, тем, конечно же, лучше для всего общества, для всех членов общества и для самой личности в том числе. Дорогие наши телезрители, мы вам желаем крепкого здоровья, здорового эгоизма, позитивного. Да. Ждем вас на следующих встречах. Да, хорошо, спасибо. Да, и до встречи. До встречи. Пока-пока. Пока-пока. Пока. Угу.